Привет, котики! Бажаю всем мясного здоровья! Мне кажется, сам... Ну, подведем сейчас, что у нас происходит на данный момент. По поводу мобилизации можно подводить итоги, к чему она привела и что мы с нее получили. По поводу взрыва в Днепре. Я в душе не иду. там, заказ это с РФ или за личной неприязнью произошло, но ну, очевидно одно, что не время таким методом. Они работают только на противника, это их цель была, внести еще какой-нибудь раскол нам в общество, чтобы мы, ну, выгодно, чтобы мы начали ебавши друг друга. Поэтому отбой команда, так работать не треба. У кого бы не было на уме еще что-то такое подобное работать. Э -э на фронте ебейше не хватает людей, как итог такого подхода бусификации. Э -э там на некоторых позициях один к 10, ну, соотношение сил. Фронт двигается. Помимо того, что фронт двигается, ебейший э, раскол получилось у них посеять у нас тут внутри стороны. Э, наш единственный плюс, который я видел, это было то, что мы были как одно целое, еднись так называемое. Сейчас у них получается у нас изнутри еще жрать. Их не агентура просто тут работает шикарно в этом направлении. Э, к сожалению, у противника нету никаких э, проблем с мобилизацией. Со снарядами, с солдатами, снабжением внутри страны у них все заебись. Пропаганда их не работает просто. Стоит признать, что не прицет. Я думаю, надо смотреть трезво на вещи. Все уже это понимают. Какие у нас перспективы, и что мы можем с этого. Какой рух повинен. Должен... Ну, как я бачу. Я думаю, многие уже это все видят. Что нам треба зробити, это попытаться наебаты дида, грубо говоря. Ну, это пусть дипломаты уже и ебут себе мозг, как это делать. И прекратить боевые действия. Ну, заморозка конфликта. Не на условиях его, там, хуй ему в горло, а не Херсон и Запорожье. А на каких-то, блядь, я не знаю, что хотите делать, но надо заморозить. Остановить боевые действия. Если это выйдет, то реформа армии ебейшие. Подход к мобилизации, выборы, распускать Раду на областных советах проводить выборы. И делать, ну, модер... ну тут все очевидно, по-моему, обычные вещи, все понимают, что надо делать. Что вставать на рельсы войны по-нормальному, и восстанавливать армию, и становиться сильнее и сильнее, а там дальше рухат. Сейчас понесется, что военный стан, да, выборы нельзя проводить и так далее. Но выборы надо проводить, даже если не будет заморозки конфликта. И сейчас я дальше расскажу вам, что я имею в виду.